Всем привет! Добро пожаловать на канал Параллельная реальность. С вами Александр. В этом выпуске будем разбирать фильм «Стук в хижину» или же «Стук в хижине». Думаю, сам перевод роли не играет. Играет роль отсылки, которые нам оставили в фильме или пасхалки. Недавно я разбирал фильм «Songbird» или «Птица в клетке. Заражение». Там были отсылки на 2024 год. Давайте посмотрим, что за отсылки нам оставили в фильме «Стук в хижину». Фильм начинается с демонстрации медицинских документов, амбулаторных карт и прочего другого, что никак по сути своей не вяжется у нас именно с самим фильмом, потому что в фильме, кроме как встречающаяся медсестра, больше никакой медицинской тематики мы не видим, потому что кино происходит в хижине, и в больнице они оказываются в промежуточном моменте, так что никто не болеет, не умирает от болезней. Зачем демонстрировать эту документацию в начале, непонятно. Но если вглядываться, начинаете понимать. Есть всем известный код 239 или 923. Здесь он написан задом наперед. 923. То есть это может быть отсылка к сентябрю 23 года. А снизу у нас написано, что это, возможно, будет катастрофа. Каким образом? Здесь у нас 38 и непонятное число. То ли 9, то ли 4. Я лично отсылаю к девятке, потому что зачем вверху было закруглять. И здесь значение двоечка вверху, где число, правильно? То есть градус, черточка, двоечка, что, а он тут у нас черточка и градус внизу. Но не суть. Больше всего визуально это похоже на 38,9. Здесь у нас получается, что 3 плюс 8 это 11. В итоге мы получаем 11,9 или же 9,11. Всем известная катастрофа 2001 года. Так вот, у нас прямо в начале фильма на медицинских документах выделили и обвели для нас два числа 923 и 911. Далее, о том, что у нас в фильме содержатся отсылки масонские, нам пишут здесь. Пишут 312. А что такое 312? Где 1 плюс 2 это тоже троечка. В итоге 33. Высший масонский градус. И далее по самой картине, которая здесь записи медсестры, мы видим лишь ухудшение с каждым днем состояния здоровья человека. То есть лучше не становится. Тем самым нам намекают, что то, что сейчас происходит, это уже хорошо, потому что завтра будет хуже. Далее здесь, что хочется отметить, то, что у нас здесь письменный конверт, то есть это есть что обычно, да, почта, уведомления, еще что-нибудь. И пишут нам Дэйв Батиста. Вообще как бы представляют, по сути-то, да, кто в фильме снимается, но здесь отсылки, понимаете, все связано. Здесь пишут, во-первых, о том, что снимается он, да, но он же является еще и масоном. А здесь в уголку штампик у нас почтовый, плюс QR-код, отсылочка, да, к новой финансовой системе и к ее возможностям с использованием QR-кодов и полным отслеживанием всего вообще вот от и до. 49 центов стоит это. 49 что? 4 плюс 9 это 13. Тоже масонская символика. Получается, что это темное послание или почта от масонов нам. На следующем кадре мы видим, что у нас есть буквы C, есть буковка B. Я думаю, что эта отсылка идет к CBDC. Здесь множество нарисовано различных топоров, вил, то есть оружия. То есть CBDC это оружие против нас. Плюс здесь есть иксы, да, и я думаю, это отсылка к мировым валютам. То, что обозначено X, это международные возможности, скажем таким образом. Ну и, возможно, 80% рынка с 2024 года будут им охвачены. Также очень часто встречается 6 ноября. Это, думаю, тоже дата разрушения. Она же встречается нам в фильме «Бэтмен». Я делал разбор этого фильма на основном своем канале. Обязательно посмотрите. Там нам предиктивно программировали нас на то, что будет крах банков. И там же в конце фильма говорили, что 6 ноября, именно 6 ноября будет затишье какое-то. То есть с 5 на 6 все произойдет. Но, опять же, ноябрь это 11 месяц и число 6. Берем 11,6. Делаем реверс
И получается 9.11 опять у нас. Снова отсылка к разрушению какому-то. Может быть сброс финансовой системы, может быть еще что-нибудь, но это может повлечь за собой катастрофические последствия в плане логистики, доставки еды, взаимодействия государств и многое другое. То есть есть предпосылки того, что будет голод. Начнется все, я думаю, в время Сол. Это такой месяц, в летнее время, и он приходится, в принципе, на период созвездия Льва. Думаю, здесь тоже нам зашифровали определенное послание, но, если честно, из-за нагрузки на собственную, скажем так, личность, работа, 2 канала, не дошли руки именно до этой картинки. Но, опять же, да, реальный лидер, и реп выделено, может быть отсылка к рип, к смерти какой-то, репейпер. Может быть, реальный лидер будет сменен. То есть сейчас в отношении Байдена имеются относительно такие компрометирующие, скажем, материалы, по большей части в отношении сына, но и на него, на самого тоже там есть немного. И инициировали проверку. Почему как бы там его еще не отстранили, непонятно, но опять же, все понятно на самом-то деле. По крайней мере, нам с вами, мы-то понимающие люди, да, мы смотрим и видим, мы слушаем и слышим, а другие просто ждут как бы. А мы понимаем, что это все запланировано, да, это вброс для масс, что вот все, он плохой, мы его сменим, у нас на него компромат, как бы, если бы было что-то, то уже бы запустили. Нет, он им еще для чего-то нужен. Далее видим такую картинку с молотами, с хижиной, с лесом. И здесь есть наборы чисел, которые я поскладывал. У меня получилось так, что 8, 7, 22. То есть 8 это как месяц, первое число идет, 7 это как число, и 22 это как год, возможно. Нам обычно оставляют загадки со смещенными датами. То есть можно предположить, я не буду настаивать на том, что это верно, но возможно это отсылочка именно на 23 год, либо на 24. На своем основном канале я тоже делаю разборы конспирологические всяких загадок от криптозагадочников, и они используют такие, скажем, более поздние календари. То есть, по сути, сейчас в 23 году у нас, по идее, должен идти где-то 20 год по их меркам. Соответственно, если мы здесь видим 22 год, мы должны прибавить к 20 году 2 года, то есть к 23 еще 2. То есть даже в принципе можно сказать, что все эти события будут развиваться и идти друг за другом в течение 2 лет. А апогей, скажем так, всего этого накала и сбора всей этой информации, он может произойти, допустим, в 25-м. Но опять же, здесь есть ряд конкретных отсылок. Может быть, они нас отсылают по календарю на будущее. Может быть, это используются даты фактические. Но об этом мы узнаем с вами лишь со временем. Я просто высказываю свою точку зрения, а вы можете взять это на заметку, помнить это, и когда что-то будет происходить, будете делать уже выводы. Далее, здесь мы видим, опять же, 2 даты. 12, 10, 19, то есть 10 декабря 2019 года, это получается как раз прошлый год, и видим дату 30 сентября 2022. Опять же, если это реальная дата, то это как бы прошло, но с другой стороны можно понять, что это опять 239 код, да, 23,9, сентябрь 2023 года. Либо же отсылка идет, опять же напомню, да, на 25 год, плюс 2 года к текущему. И возможно будет какой-то цунами, ибо зачем нам такую картинку рисовать и рисовать такие даты? Ну, согласитесь со мной, давайте сделаем вот такой акцент, что если это медицинские документы, то как в одной и той же карте может у нас существовать дата с 19 годом, да, date, и дата с 22 годом? Ну, кто так долго лежит в больницах? Далее нам показывают заголовок про баскетбол, и вверху нарисовано, намулевано, скажем так. Но я эту вот собаку-мулеваку скопировал, вставил сюда, и получилось вот такое у нас лицо смерти. То есть это, в принципе, я же, да, повторюсь, как вначале сказал, это темное послание от масонов нам. Далее по фильму что мы видим? Гендерная политика. Здесь у нас средние пола плюс радуга. Видите, девочка собирает кузнечиков, радужные у нее записи. И идут девочка, мальчик, девочка и следующий кузнечик, неизвестного пола. Этакий транснечик. К девочке подходит Дэйв Батиста, протягивает руку, чтобы познакомиться. Опять же, я его татуировки не буду рассматривать как посыл от масонов нам.
Это он себе накалывал. Здесь нужно смотреть просто уже тогда по логике и символике касаемо реальной жизни, потому что в реальной жизни он весь обколотый. Это сделано не для фильма было, а для себя. Здесь мы видим надпись «Пассив», то есть, возможно, он является у нас светло-синим глиномесом, и причем еще и пассивным. Вот. А здесь, не удалось просто разобрать, что у него на руке еще, чтобы понять. По символам, да, тут можно уже смотреть. Здесь у нас и Бэтмен, и баскетбольный мяч, но я думаю, здесь какое-то слово было написано, и в дальнейшем он его таким образом модернизировал, чтобы не было понятно, да, ради кого он тут на пальцах набивал татухи. Возможно, это была какая-то женщина. Здесь W, это у WrestleMania. Здесь, возможно, отсылка к неким немецким, не буду говорить фашистским, а скорее немецким символикам. А на указательном пальце, к сожалению, не видно что. Так-то, по сути, к фильму это не относится, но решил просто сделать акцент, да, то, что интересно было о том, что пассив, ну и плюс какие знаки он по жизни на себе еще дополнительно носит. Это левая рука. Здесь у нас ворон, ничего хорошего это не обещает. Надпись здесь не разобрал, но не суть важно. Здесь у нас и шестиугольник, пожалуйста, есть, и знак Супермена, бриллиант, это тоже относится к 33, 33 это градус масонства. Тоже буквы, опять же, модернизированные, он их поменял. Здесь, возможно, на безымянном паук, и последняя татуировка тоже неразборчива. И здесь вот на руке, обратите внимание, над часами знак, как бы так треугольник, заворачивайся внутрь. Это знак педофилов, извините меня, конечно, друзья, но как можно быть пассивным педофилом? Хотя нет, он, скорее всего, пассивный, наверное, синий, а педофил, не очень, конечно, приятно узнавать такие вещи там о нем, если это, конечно, отсылка вот сюда. Надеюсь, это не так. И надеюсь, я ошибаюсь. Так, на часах, значит, у нас показано время 15:07. Тоже 1 плюс 5 плюс 7 будет что? 13. Абсолютно верно. Опять отсылка к темному посланию. У нас даже сейчас вот на крипторынке такие интересные вещи происходят 13 числа. Даже криптовалюту XRP, по которой уже идет более 2,5 лет суд, признали неценной бумагой, и решение об этом вынесли именно 13 числа. То есть для вот этих вот людей, которые оккультизмом занимаются, там масоны, в элитах все, для них это все очень важно. Поэтому, друзья, не нужно хихоньки-хахоньки, воспринимайте это вполне реально. Миром правит математика и магия. Вот сам Дэйв Батиста в фильме, вот он по жизни как выглядит. Вы, я думаю, знаете этого актера. Здесь у него флаг, звезды различные, абстрактные рисунки, надписи. Ранее у него на пупке был глаз сделан. Если я не ошибаюсь, стилистика глаза Гора. Но теперь он сделал, что от его пупа разлетаются два ворона. Здесь внизу, возможно, 202 написано. Также медуза Гаргона у нас в центре на солнечном сплетении. Ну и масонская символика. Треугольник со всевидящим оком во главе как бы всего этого дела. То есть о том, что он у нас является масоном, в принципе уже не должно оставаться никаких сомнений. Это человек посвященный. Все актеры данного проекта снимались в самых разных и символичных фильмах, раскрывающих правду о мире, вплоть до «Матрицы 4». Все картины произведены масонами были. Вы можете найти этих актеров, посмотреть, в каких фильмах они снимались. Так что, думаю, состав был подобран не просто так. На этом кадре меня заинтересовала книга. Единственная книга, которая самая толстая, и здесь смазана надпись. Надпись гласит «A simple plan», что гласит «простой план». Но так как здесь потертость, я думал, хотели обратить наше внимание на это. И эту надпись я проверил по гематрии. Она переводится по гематрии. Гематрия — это математика слов, букв. Так вот, совпадение идет по номерам с выражениями «большой сброс», «overnight», то есть за ночь, «Microsoft», «Матрица», «Январь», «Шторм». То есть отсылки у нас получаются к цифровым гигантам, да, к матрице и к шторму некому. Возможно, в январе он или начнется, или закончится, что-нибудь в этом духе. Также есть религиозные моменты, то есть вот во время первой жертвы происходит просветление. То есть свет, да, а это свет Люцифера, возможно.
И один из жителей этой хижины видит этот свет и видит какое-то явление, то есть, возможно, там человека или еще что-нибудь, отражение в зеркале. Но я как не пытался увидеть это отражение, я кроме вот этой вспышки света ничего больше не видел. Также в фильме присутствует и пропаганда однополых браков. Вот это вот муж с женой. Как вы видите, кстати, да, вот этот актер, чтобы вы понимали, этот актер снимался у нас психологом в «Матрице», как вы помните, а психолог там не последнюю роль им играл, скажем так, да, в том мире, который был построен в новой «Матрице». Еще раз повторюсь, актеров подобрали не просто так. Ну и, соответственно, есть отсылка у нас и к божественному. Можно разбирать здесь и кресты, и Христа, и черное, и белое, и инь-янь, добро и зло, и 16, что дает в сумме 7, то есть тоже, да, такое счастливое число. Но фактически, да, здесь просто сделана отсылка к религии. Еще раз сманипулировать сознанием. На данном кадре мы видим здесь опять отсылку. И опять у нас число 13. Вот скажите, не мало ли или немного ли вот чисел 13, да, для одного фильма? Землетрясение магнитудой 8,5. Складываем 13, пожалуйста. Кстати, есть информация о том, что будет определенное землетрясение, которое вызвано будет извержением вулкана на Гавайях, в результате которого он может либо взорваться, да, либо спровоцировать огромное цунами, которое накроет часть Западной Америки и снесет некоторые города. Итак, им здесь по телевидению показывают предостерегающий совет: Британская Колумбия, Канада, прибрежные города северо-запада, да, то есть западная часть, Сиэтл, Портленд. Возможно, это места, которые могут пострадать. Это все не просто так. И здесь на данном кадре мы видим предупреждение о цунами и, как я и говорю, Гавайские острова. Это вот причина, скажем так, этого цунами. А о том, кому грозит этот цунами, я уже зачитал. Это по их новостям. Они нас всегда предупреждают. Плохо, конечно, что в такой играющей роли, да, почему им нельзя выйти по телевизору и официально объявить, скажем, вот сайт, голосуем, за, против. Или выйти и сказать: ребят, ну у нас есть информация, что может что-то вот так вот как бы получиться, вот так вот бахнет, ну и, короче, к херам снесет там 3-4 города. Дайте людям возможность куда-нибудь там мигрировать. Или скажите, что это займет, допустим, несколько лет, поэтому мы займемся там расселением, переселением. А город, допустим, да, можно часть города разобрать, вынести на передний план, чтобы собрать заградительную, скажем так, стену. Ну, чтобы там часть волны, да, ну, грубо говоря, снизить ее ударную силу. Ну, просто они не хотят напрягаться. Другого у меня как бы понимания нету. Далее, что интересно, здесь у нас показывают новости, и новости в 10:08 идут. Первое, это у нас как бы Бог. Восьмерка, по сути своей, она означает уроборос, то есть цикличность. То есть, может быть, отсылка это на божественный цикл. Но божественный цикл, понимаете, элиты, как они для себя его видят? Они нас заставляют самовоспроизводиться, работать, болеть, умирать и начинать все заново. Вот это, по их мнению, наверное, да, божественный цикл. Почему я так говорю? Вот здесь новость, и вот она, перевод этой новости. В Кейптауне наблюдается беспрецедентный всплеск смертельного гриппа, немедленно вводится карантин. Патологоанатомы предупреждают, что вирус X9 очень заразен среди детей. Мать вашу! Не врачи предупреждают, патологоанатомы, люди, которые встречают вас только после смерти. Хе-хе-хей, как вам такой отсыл? А как вам болезнь X9? Если кто не понимает, почему я сейчас делаю на этом акцент, так вы посмотрите, пожалуйста, предыдущие мои 2 ролика о новой пандемии и о фильме как раз-таки «Птица в клетке» Songbird. Там вот и говорится в первом, скажем так, в первой части ролика о том, что появится, точнее, новая болезнь, болезнь X, ее так назвали. Прогностическое программирование было сделано еще в 2018 году, друзья. Еще тогда они назвали болезнь X, и для меня было очень удивительно увидеть вирус X9 в фильме 2023 года, который нас отсылает на буквально 24-25 года. Далее, на данном кадре мы видим государственный регистрационный номер H6W2X5Y, но не знаю, здесь у меня полет фантазии, но я считаю, что нам тоже делают определенные посылы. Разбирается это таким образом, то есть каждая буква в алфавите имеет свой порядковый номер. Буква H – это 8-й порядковый номер.
Далее 6 и W. W это 23. И получается у нас аж 8, 6, 23. То есть 6 августа 23 года. Это написание западный формат. Они сначала пишут месяц, потом число и в конце год. Так вот здесь на номере у нас есть 6 августа 23 года. И опять же здесь я разобрал 2.24 или 5.25. То есть у нас 2x и 5y. Это будет 2x, x24, а 5y, y25. Вот поэтому у меня здесь 2.24 это февраль 24 и 5.25 май 25 года. Даже не знаю, что предположить на эти даты, но, возможно, болезнь какая-то сама, по сути, появится 6 августа. В начале следующего года она уже распространится очень сильно, и потом, может быть, будут приниматься какие-то меры. А продолжаться это будет, ну, как видите, вроде как точку можно как тире рассмотреть, с по. То есть с февраля 24-го мозгоделание может продлиться до мая 2025 года. Самое интересное, что полный переход на новую финансовую систему состоится в марте 2025 года. То есть после этого уже все. А как людей заставить полностью войти в эту цифровую систему? Их нужно опять, как и на первом же ковидарном, скажем так, блокировке, загнать всех домой и заставить пользоваться цифровыми устройствами, цифровым миром, цифровыми магазинами и всем остальным. И в мае можно, да, это будет прекращать. То есть, если в марте все перейдут, апрель еще потестят, все нормально, все, в мае можно будет снимать и прекращать. Ну, как вариант. Друзья, не настаиваю на том, что это истина. Далее, тоже, что интересно, здесь на этом кадре мы видим объявление о бое некоторых бойцов. Я как ни гуглил, я не нашел вообще, чтобы когда-либо такие встречи были. Самих бойцов я находил, но с искаженными данными. То есть, этих, которые в фильме на стенде, их выдумали. И здесь мы видим сентябрь 20, то есть это 20 число. А здесь, когда он отходит в сторону, мы видим, что здесь написано пятница. То есть пятница, сентябрь, 20 число. Если разбираться, то 20 сентября пятница будет у нас аж в 2024 году. То есть в 2023 не будет, а в 2024 пожалуйста. Что опять? Опять отсылка на 24 год. Далее нам показывали в кадре водительское удостоверение одного из участников команды, которая пришла спасать мир посредством самоубийств. И здесь у нас какие числа? Здесь у нас даты. Это, возможно, даты фактические, возможно, как бы даты, которые отсылают к будущему. То есть начало операции, видите какой, да, вот это вот суперслово. Иногда не хочется называть, потому что могут заблокировать видео. R0 или RO 85. 85 опять у нас, друзья, 13. А R порядковый номер 18, O 15. Но если мы это все сложим, получаем единицу, то есть божественная. Вот может быть отсылка к команде. И здесь мы видим 27 августа 2019 года и 8 и 10 августа 2024 года. Это срок действия документа. А может быть это период тоже опять каких-то действий. Если обращаться к той математике, которую я уже говорил, то есть то, что 20 год это 23-й текущий фактически, то тогда 2019 год будет равняться 2022. То есть начало было 27 августа 2022 года. А конец, если рассматривать, да, мы же прибавляем года, вот 10 августа 2024 года и прибавляем, то есть будет 10 августа 2027 года. Но, друзья, в ближайшее время, не знаю, сейчас пока на работе нагрузка очень большая, то я хотя бы 2 ролика в неделю успевал делать, сейчас по одному. Как только уйду в отпуск, сяду за очень интересную фотографию на канале Геннадий М. видел, там то, что спланировано для нас с 2020 по 2030 год. И очень мне понравилось. Я хочу сам сесть, разобрать и высказать свое мнение по всей этой картине. Так вот, 2027 год, он может быть концом вот таких вот непонятных операций. Потому что с 26 или 27 года, на мой взгляд, могут начаться военные действия. Причем очень серьезные военные действия и по всему миру. Об этом у меня на канале можете посмотреть другой ролик. Как он выглядит вот здесь вот. FIFA 26 говорит о ВВ-3. World War, то есть, да, мировая война. Можете посмотреть, я разобрал эту картинку, символику, которую они там используют, и хорошего ничего не получилось. Далее мы видим, нам показывают извержение вулкана.
оно же как раз таки, как я сказал сейчас, да, произведет или будет катализатором землетрясения, а крупное землетрясение в океане, да, недалеко, грубо говоря, от побережья, вызовет цунами. Также по фильму происходят непонятные вещи о том, что начинают даже падать самолеты, сообщает телевидение, и время, когда все это дело происходит. 14:42, и нам показывают, что 63 градуса за двором. 14:42, что у нас? Это 14, это пятерка будет, 1 плюс 4, 42, это 6, да, то есть 4 плюс 2. В итоге получаем 5, 6, 9. 5 и 6 складываем опять же до полного, получаем 11. Плюс девяточка, опять у нас 11, 9, опять разрушение. Либо 9, 11. Многие ждут каких-то проблем или крахов в 2023 году с сентября по ноябрь включительно. То есть 3 месяца, когда может что-то внезапно произойти такое, от чего грустно станет очень многим людям. Также нам показывают, как и в других местах тоже начинают беспричинно падать самолеты, то есть отказывает техника. Возможно, это отсылка к вспышке на Солнце, то есть электромагнитный импульс также может быть. Могут это спровоцировать с помощью орудий Харпа. Установок очень много по миру. Они могут ионизировать зону, что будет вызывать, очень большое скопление электричества, и которое будет выводить из строя, допустим, самолеты. Поэтому нам по фильму показывают крушение самолетов постоянное. Также молния, отсылка к гневу богов и развитие, допустим, параллельной, скажем так, реальности, когда один герой другого просит сделать то, о чем говорят эта группа. Не буду рассказывать сейчас вам сам сюжет, то есть просто показываю кадры, объясняю, что в них вижу. Лучше посмотрите этот фильм, если не видели. Здесь мы опять видим тоже 108. Там было 10.08, здесь 108. Но 0 по сути это 0. Это ничто, поэтому мы его всегда должны убирать. И опять же получается что? Божественный цикл. То есть в первом раз нам божественный цикл показывали связанный со смертью. Здесь нам божественный цикл показывают связанный с жизнью. Но опять же, нет добра без зла и зла без добра. В конце нам показывают документы этих людей. Здесь мы видим дату 12 января 2024 года. Так как это карточка медсестры, я сделал предположение, что возможно именно в январе 2024 года на повестке будут стоять вопросы по болезням. Далее еще один документ показывают нам Рори О'Брайена. Здесь у нас получается дата рождения 03/22/1985. А вообще это 322 уже сразу отсылка к черепу и костям. А также здесь мы можем получить, если суммировать всю вот эту вот дату, это будет 23. То есть 22 марта 23 года. Но если использовать второй календарь, который нас на будущее отсылает, то это может быть 22 марта 26 года. Ну и в конце мы видим, что талоны или результаты проверок, разрешения на определенные действия 3/22/22. То есть 3/22/22 это 22 может быть марта 22 года. То есть тут у нас отсылка и к дате, опять мартовской возможно, и 22 год может нас еще отсылать и на 24, а также отсылка или привет черепу и костям, потому что здесь написано 223, 322. 322 это череп и кости, а 223 это им исполнилось 223 года в 2023 году. Вот такой вот фильм с пасхалочками от масонов и с поздравлениями для самих себя. Фильм в прокат вышел 3 февраля 2023 года. Это тоже символичная дата, так как в фильме у нас фигурируют отсылки к 9.11, к какой-то катастрофе, то 3 февраля это 3.2, то есть получается 32. И двойка это можно как рассмотреть единицы. И тогда у нас еще остается 23. Здесь бы я рассмотрел это так. 23, 11, 23. Вот такую вот зеркалочку. То есть опять это может быть какая-то пасхалка. И пользователь Дмитрий, это из нашего криптосообщества, прислал сегодня как раз таки видео о том, что на Западе народ пользовался Алексой, помощник от Amazon, и она предсказала о том, что 23.11.23, возвращаемся к дате выхода фильма, Россия может атаковать Германию. Как вам такой расклад? 3-2, 11, 23. Ставьте лайки, если видео понравилось. Подписывайтесь обязательно, если не подписаны. И вот
просто огромнейшая просьба, пишите комментарии, что вы думаете по этому поводу, что вы увидели в фильме или что я не досмотрел в том, что я уже как бы даже разобрал. С нетерпением буду ждать. На этом у меня все. Здравия вам, мои дорогие друзья. Увидимся в новом видео. It's all about humanity. It's all about humanity.